Здравствуйте, зрители нашей передачи «Точка кипения», которая выходит на канале «Вестник Кавказа». Я Эльмар Гусейнов, ее ведущий. И сегодня мы с Максимом Шевченко обсуждаем тему злободневную и животрепещущую. Мы обсуждаем это в день, когда профильный комитет Госдумы одобрил первый из, как обещал нам председатель Госдумы Володин, из 5 законов, посвященных борьбе с нелегальной миграцией. Считайте, что в первом чтении оформлен, принят закон, по которому для борьбы с организаторами нелегальной миграции будет применяться такая мера, как конфискация денег, их принадлежащим им, и имущества. Это говорит еще раз о том, что миграция, нелегальная миграция является одной из животрепещущих почему-то проблем нашего общества, нашего политикума и нашего государства. Вообще, я посмотрел, никто не знает сейчас, даже МВД и эксперты точно, сколько у нас мигрантов и сколько у нас нелегальных мигрантов. Путин знает. Он сказал 10 миллионов не так давно. Да, и только что, значит, МВД сообщило, что у нас всего от 600 тысяч до 2 миллионов, они не знают сколько точно, нелегальных мигрантов. Нелегально? Они не знают, сколько их, но они с ними собираются бороться. Максим, что происходит? Нам пытаются повешать на уши лапшу в который раз. И давай разберем эту лапшу, снимем со своих ушей и с ушей наших зрителей. Значит, нелегальная миграция – это преступление. Это уголовное преступление. Что такое нелегальная миграция? Нелегальная миграция – это фактически незаконное либо пересечение границы, либо незаконное пребывание на территории страны без разрешительных документов, какими являются либо виза, либо установленный государством, если без визы вы въезд для граждан, срок пребывания в государстве, без регистрации. Допустим, я в Азербайджан приезжаю, например, я должен там в течение какого-то времени пойти обязательно, если я долго остаюсь, там не на 2-3 дня, а там на какой-то длительный срок, пойти зарегистрироваться обязательно. Да? Если я это не сделаю, то это нарушение, из-за которого меня могут просто взять и вытворить, как и в любой другой стране нормальной. Поэтому давай начнем сразу. Нелегальная миграция – это преступление. Нельзя прибывать на территорию другой страны без разрешения страны или ее органов, которые выражают интересы граждан этой страны. Может быть, там есть люди вашей национальности тоже, но они граждане вот этой страны, да? Уважаемые нелегальные мигранты, точнее неуважаемые, поскольку преступников мы не уважаем. Тем более, что это преступление создает очень серьезные проблемы, на самом деле, потому что оно способствует росту ксенофобии, шовинизма, межнациональных напряженностей, межрелигиозных напряженностей и так далее, и так далее, и так далее. Цифра, которую ты назвал, она чудовищна. И пусть МВД не делает невинные глазки. Они отвечают за пребывание людей в местах, где они живут. В пустыне, что ли, скрываются эти 2 миллиона? Вот в Москве в каждом есть, значит, участковый. Вот у тебя есть участковый? Есть участковый. У меня есть участковый. Участковый, в принципе, вот я с нашим участковым взаимодействую, он прекрасно знает. Достаточно большой район, да, потому что сократили количество участковых, им увеличили, но он все равно знает по домам, где кто живет. И не надо рассказывать сказки, что они не знают. Они прекрасно знают. Стало быть, эти 2 миллиона незаконно находящихся на территории России преступников находятся потому, что на это закрывают глаза. Те же самые Министерства внутренних дел. Зачем вот человека не регистрировать? Если человека регистрировать, то он совершенно открыто, вот у него есть разрешение, там, патент на работу, хотя я против патентов, я считаю, что должны быть трудовые визы, мы об этом чуть позже поговорим. Ну, в частности, вот есть разрешительные документы, и, значит, есть понятная система налогообложения, понятна социальная нагрузка и так далее. Этот человек регистрируется, он так или иначе проходит у фискальных органов, у других органов, как лицо иностранный гражданин, пребывающий законно на территории России. Но незаконно. Это значит, что эти 2 миллиона обязательно, подавляющее их число, будут использоваться
Если они уже своим фактом пребывания нарушают закон, то значит эта тема будет развиваться. Знаешь, вот как вот там тема такая в музыке, та-та-та-там, да, и пошли отсюда развивать, значит, контрапунктом, вот так вот развивается это все. То есть их будут использовать в наркоторговле, в проституции, в уходе от налогов, используя их труд на стройках, например, не оформляя их, да, не оформляя их, значит, по медицинской страховке, не оформляя их как людей, которые тоже должны там страховать свою жизнь, потому что зачастую это опасно работать там на строительстве дома, не оформляя их как людей, которые несут за что-либо ответственность, да, и не оформляя их как людей, в конце концов, которым по ведомости выписывается, как мертвым душам Чичикова, там, не знаю, там 100 тысяч, например, на руки выдается 20 тысяч, а 80 тысяч забирают те, кто их содержит. То есть эти 2 миллиона – это ужасающая картина потенциального преступного пространства. Потенциального преступного пространства, масштабы которого сопоставимы с масштабами небольшой страны. 2 миллиона. Это больше, чем в Армении живет, по-моему, по крайней мере, точно. Понимаешь, в Армении менее 2 миллионов или около того живет. То есть сопоставимо. И это, конечно же, вот эта лапша, которую нам повесили, она заключается в том, что они как бы с Марса взялись, понимаешь, с Венеры, неизвестно откуда. Как они тут оказались, мы не знаем. Такие вот прям проникли, понимаешь ли, пересекли эти Пробились с оружием через нашу границу. Да без оружия, да. вспаханные полосы пересекли, там как-то еще. Где границы? Где? В Казахстане? Где они пересекли границу? Да, мы знаем, что погранслужба уничтожена, что ее просто нету. Погранвойск нету, что заставы сокращены, оптимизированы, и наши границы это пустые дыры просто. Может, они через них проходят, тогда тем более не они виноваты в этом. Думаю, что все проще, они просто сели на поезда и на самолеты. Не, ну подожди, вот ты, любой человек, а я так не думаю, вот человек пересекает границу, например. Я ни разу не видел, чтобы пересечение границы российской халатно отнеслись пограничники значит, в Шереметьево там, или во Внуково, или в Домодедово, или в других, значит, аэропортах, или на железнодорожных каких-то, значит, пунктах пересечения границы халатно к паспорту. Вот так вот заглянули, сказали, ладно, вас мы проверять не будем. У каждого человека ставится штамп в паспорте о пересечении. Иностранец обязательно заполняет, значит, этот самый пункт. Как эти нелегальные образовались тут? Это тоже очень интересная детективная история практически. Знаешь, как вот дело о пляшущих человечках у Шерлока Холмса, значит, и доктора Уотсона. Значит, получается, они как нелегально? То есть у них кончился срок пребывания, возможно, да? Или они въехали по фальшивым документам, что преступление, срок пребывания закончился, и они остались после этого. Скорее всего так. Да, Самая ну простая... 2 миллиона, тогда это тем более, это все равно много. Так они копились 30 лет. Это ничего подобного. Это явление, это началось которое не так давно. 30 Нет, лет. это не так давно началось. Это, до этого были украинцы, молдаван очень много было, жителей Средней Азии было не очень много. Это последние годы. То, что в основном имеется в виду они. Потому что с украинцами, молдаванами, которые православные христиане, проблем не очень много, понимаешь, на самом деле. Потому что они не идентифицируются, допустим, русскими как инокультурные. Ну, там как бы выговор чуть-чуть другой, да, но в целом так вот не поймут. А, конечно, когда люди говорят на совсем таких вот как бы непонятных языках или там как-то образуются целые кварталы, гетто их называют, этнокультурные. Целые районы Москвы. Москва, Петербург, Екатеринбург и так далее. И так Посмотри, далее. Люблино, 2 Вишняки. миллиона. И дальше еще продолжаем снимать лапшу с ушей. Государство говорит, он перекладывает ответственность на то, что сами эти мигранты такие виновные, понимаешь? Они. Депутаты там в порыве такого ража, значит, там призывают там лишить людей возможности перевозить семьи, мигранты там, и так далее. Ну, здесь просто на самом деле... Хотя нет лучшего способа получить добропорядочного, работящего и законопослушного человека из числа мигрантов, как наличие у него семьи. Нет, это не совсем так. Это не совсем так. Это в том государстве, где ведется статистика, где ведется учет рабочей силы, где Министерство труда занимается не непонятно чем, как в России,
анализирует запросы рынка по потребностям рабочей силы. Вот эти 2 миллиона убрали нелегальных, осталось 10 миллионов, о которых Путин сказал. Как они тут оказались? Зачем они нам нужны в таком количестве? Никто не знает, нужно нам 10, нужно нам 1 миллион или нужно нам 20 миллионов. Проблема в том, что никто этого не знает. Минтруда не ведет запросы, никаких запросов от предпринимателей никто не получает. Поэтому и система въезда сюда непонятная. Сначала толпа въезжает, пусть меня простят, там много очень достойных, нормальных, порядочных людей, что я называю толпой, но это просто сначала въезжают, потом получают патент, а потом ищут работу. Где так происходит в мире? Ни в Китае, ни в Турции, я окрестные страны называю, ни в Европе так не происходит. Ты прекрасно знаешь, это невозможно. Ты не можешь въехать по туристической визе во Францию, Не совсем которую ты очень так, хорошо не знаешь. совсем так. Что? Когда я уезжал из Франции 20 лет назад после своей работы корреспондентом, во Франции числилось только людей, так называемых сан-папье. То есть это не просто нелегальные мигранты, это люди, у которых нет никаких документов. И узнать, откуда они прилетели или приехали с Марса, приплыли на лодках или приехали по туристической визе, вообще невозможно. С ними непонятно, что делать, потому что непонятно, как их называть и какую страну они могут назвать. И 200 тысяч их было тогда. Ну, Сейчас их 200 2 тысяч это не раза 2 больше. миллиона, 400 тысяч это не 2 миллиона. А у нас 10 миллионов. 10 миллионов это примерно 8% от населения России. Если мы точно знаем, что у нас по-прежнему 140 Хорошо, миллионов. 6 миллионов. Да. 6% от населения России. Да не, 8. Я думаю, что сейчас не меньше 10%. 5% населения России. Это безумное число совершенно. Конечно. Это же вопрос. Почему в России, у граждан России нету достаточного количества слесарей, каменщиков, людей рабочих профессий? И я просто знаю, у меня есть много знакомых, молодые ребята, они хотят, они не могут получить эти профессии нигде. Раньше вот ПТУ в советское время, везде было ПТУ, понимаешь? Везде. У интеллигенции это считалось каким-то таким, как бы, ха-ха, в ПТУ пойдешь. Многие люди шли в ПТУ, получали высокооплачиваемые профессии, там, токаря, слесаря, там, не знаю, сантехника. И такой образ пьяного сантехника, честно говоря, давно уже не соответствует действительности. Достаточно большие деньги зарабатывают люди. Вот у меня что-то ломается серьезное. Даже В моем доме сантехник узбек. Почему? Потому что негде у нас учиться. Система профтехобразования уничтожена. Им невыгодно ее содержать, потому что она выращивает пролетариат, с которым потом надо считаться в социальном смысле и в политическом смысле. Вот во Франции, твои любимые, и мои тоже, честно скажу, пролетариат есть. Он получил достаточно высокие социальные права, гарантии. У него даже партия, есть представители в парламенте у этого пролетариата. Это не какие-то клоуны, которые изображают из себя левых. А это настоящие, те, кто борется за социальные права огромных масс трудящихся, и с которыми вынуждены считаться правящий капитал. Это не простая система, но она рабочая система. Здесь же, значит, они это уничтожили, вообще вкус у молодого поколения России к работе. Вкус. И они привлекают тех, потому что везде, вот в Средней Азии, сохранились эти профтех. Там эти либеральные реформы, которые ужасающие, проведены в России государством, не прошли в таком масштабе. Поэтому там есть каменщики, там есть люди рабочих профессий, там есть те, кто умеет это делать. Поэтому они уже заведомо, при том, что этот рынок-то никто не отменял, вот этих рабочих рук, они заведомо опережают россиян, которым просто отказали в праве получать рабочие профессии. Это достаточно сложно в России, поинтересуйся. Я специально интересовался этим. И это сознательно сделано, потому что невыгодно, нерентабельно создавать рабочих, создавать пролетариат, создавать людей, живущих трудом своих рук, граждан России. Гораздо проще не граждан набрать, которых в случае чего можно взять, посадить и выкинуть. Этому они насмотрелись в Эмиратах, кстати, в этих ближневосточных государствах, где эта практика существует, где местные живут на ренту некую такую, завозят там бангладешцев, индусов, пакистанцев,
которые работают, пашут, а если там они что-то скажут, повысьте нам зарплату, их сажают в самолеты и отправляют обратно. Не только, а по всему заливу и в Кувейте. Недаром и Константин в Саудовской Малафеев, наш Аравии, известный правый консерватор-монархист, когда я его спросил, а какой вид монархии вам, Константин, кажется более... Говорит, ну как в Арабских Эмиратах. Конечно, да. Он мне сказал, как в Арабских Эмиратах. То есть правящая как бы живет на ренту, жирует, значит, буржуазии там и так далее. Ну там мало населения коренного, да. А остальные, значит, массы рабов. Поэтому что они нам дурака, как говорится, тут запускают? Мы прекрасно понимаем, кто является источник этих миллионов. Не сами они. А теперь они еще развернули эту ксенофобскую истерию, понимаешь, ненависти, чтобы выгородить себя. Это не мы, это, смотрите, это они, таджики, узбеки, киргизы, это они плохие, это они виноваты во всем. Серьезно? Так давайте введем просто визы трудовые, как во всех цивилизованных странах. Хочешь приехать, есть несколько видов пребывания в стране. Турист, ты получаешь визу или там, вот как я сказал, у тебя есть безвизовое разрешение, да, но на определенный срок. Безвизовое разрешение тебе не дает права там находиться, допустим, больше 90 дней на территории страны, да. Потом ты должен выехать, там, и опять, может быть, заехать там и так далее, если уж это так. И тебя вправе поинтересоваться, а что вы так часто сюда ездите? А не работаете ли вы нелегально, отбирая работу у наших граждан? Ну так как жизнь наших граждан и права наших граждан никого вообще не волнуют, все более и более репрессивные законы принимают, то здесь, как говорится, вот эта тема. Не говоря уже о том, что этим людям на таких как бы обозначенных обществом работах в строительстве, в дорожном строительстве, им надо платить в разы меньше, чем это попросил бы самый захудалый российский рабочий. Да это не совсем так. Да? Во-первых, потому что в России есть закон о минимальной заработной плате. Понимаешь? Ты поэтому сам... Но с ними можно не соблюдать законы. Можно. С россиянином их придется соблюдать. И это делают повсеместно. Серые зарплаты, уход от налогообложения, поэтому нам рассказывают про миграцию, так это они сами создали это все. Это решается очень простым вопросом. Туризм, свободный въезд, но и выезд обязательный. Вид на жительство. Это значит, ты должен недвижимость купить, создать предприятие, инвестировать. Ну, как бы обосновать свою необходимость жизни. Ну, почему? Ну, и иметь законную работу. Почему законная нет? Работа, это тоже обоснование твоего тут пребывания постоянного необходимости жизни, там, или что-то еще. Гражданство получения. Достаточно сложная процедура везде в мире, между прочим. Да, да, но для этого надо даже жить, Павел платить налоги. Павел Дуров, чтобы получить французское гражданство, был вынужден создать Телеграм. Непростая, прямо скажем, работа. Думаю, что была сейчас он кусает локти. Всем, кому, до кого может кусает или ему там облизывают локти, руки и ноги. Я думаю, что скорее второе. Дуров фамилия. Значит, четвертый момент. Это человек приезжает на работу. Вот вспомни опять-таки Францию. Может, все уже достали этой Франции. Ну, что делать? Почему я с удовольствием Там отработано Францию? социальное государство, эта система, ты говоришь, 400 тысяч, это проблема. Господи, у нас было 400 тысяч. Это мы бы вообще, как говорится, мы бы не видели их. Ну, их 67 миллионов, их в 2 раза меньше, чем у нас. Уже, думаю, меньше, чем в 2. Ну, неважно. Да, да, верим вот. цифрам, верим. Значит, трудовая виза. Человек приезжает, говорит, я хочу работать. Он не может это заявить на границе, я хочу работать. А что вы будете, как будете искать работу, где будете жить, у вас есть деньги? Ну, вы знаете, нет, ну что-нибудь придумаем. Ну, вы знаете, нет. Потому что как это должно по уму делать? Около российского посольства или консульства, где-то там, в Аше, в Фергане, там, не знаю, в Джалабаде, в Душанбе, да? Есть юридическая контора. Сначала человек современный мир по интернету, на русском, на таджикском, на каком угодно, на кыргызском языке видит, есть вакансия, требуются мастера, да, на работу. Эта вакансия, этот запрос на иностранных рабочих, этот работодатель по уму должен сначала регистрировать у российского государства, которое ему должно спросить. Скажи, а вот ты выставил вакансию на привлечение там сюда таджикских строителей, а российских строителей вы не хотите привлечь, например, обеспечив работой собственных граждан? Этим должны заниматься Минтруда. Этим должны заниматься профсоюзы, которые уничтожены и раздавлены в России, которых просто нету. Которые должны выступать первые профсоюзы, потому что ты знаешь, какую мощь обладают французские профсоюзы, которые
первый зададут вопрос, почему вы их берете на работу, а не наших. С этого, собственно, началось профсоюзное движение когда-то. Значит, дальше человек говорит, о, вы знаете, есть вот вакансия, ладно, оставим рабочих, няня. Вот няня, очень во многих семьях российских няни работают из других государств. Замечательно, там из Армении, из Грузии, я знаю, из Средней Азии, из, ну, раньше из Украины очень много было нянь. Да и сейчас граждане Украины, которые не согласны с киевским режимом, живут и работают в России, тоже, они не все гражданство далеко получили. На птичьих правах многие живут. Вот, значит, человек говорит, требуется няня, там, такой-то там 8 часов или 10 часов в день, такой-то ребенок, она идет в это консульство, посылает запрос, свою анкету сначала вот человеку, которому требуется няня. И говорит, ой, вы знаете, судя по анкете, да, нормально. Видеособеседование, возможно, пройдет, но как это в современном мире делается. То посмотрели на нее, что там, ну да, вы знаете, в целом вы нам подходите, вы, наверное, можете приехать. Дальше, вот если я приглашаю, или ты приглашаешь няню, да, или кто-то из другой стороны, то ты идешь и пишешь запрос в Минтруда или в какую-то контору в России. Тебе дают разрешение на приглашение иностранного рабочего. Это не просто так. По уму еще должен быть профсоюз нянь, который должен тебя спросить, слушайте, а у нас вот есть там 10 тысяч российских нянь, российских граждан, разных национальностей, там русские, не русские, ну российские граждане. Вот вы не хотите кого-то из них пригласить? Ну ты упорен, ты говоришь, нет, вот из них никого, хочу вот Максим, из... ты рисуешь ситуацию в очень Нормальную. правильном, Да, я хочу вот няню из Аша. правильном, Вот во что бы это ни стало. организованном, Дай, подожди, дай я договорю. законопослушном государстве. Так я говорю, поэтому не надо нам лапшу вешать на ус. Мы же лапшу снимаем. Вот хочу эту няню, например. Хорошо, хотите, все, давайте. Мы пишем, там ты пишешь, например, да, мы согласны с вами работать. Дальше эта женщина или мужчина и идет в юридическую контору при консульстве, которая аккредитована. И там заполняет документы, там получает страховку, ну то, что нам всем надо при получении визы получать. Там она билеты, которые ей покупает работодатель, скорее всего, как правило, да. Значит, билеты туда-обратно, это заранее все делают люди. Хотя бывают, наверное, срочные какие-то моменты. Дальше, значит, где она будет жить, место жительства. Ну вот, а где вы будете жить? Ну вот там-то, там-то, вот гарантируют там проживание в этом городе. А, ну хорошо, а вы знаете точно? Ну, примерно знаю там. Но вы знаете, что вы должны будете зарегистрироваться, когда вы приедете, там, в 3-дневный срок пойти в отделение там, значит, полиции и зарегистрироваться. Да, конечно, знаю. Хорошо. Дальше. У вас контракт есть? Да, вот знаете, есть контракт. А, контракт есть. Ну хорошо, да, контракт правильно составлен, юридически, все, значит, налогообложение. Все, с этими документами идите в консульство. Консульство, пишешь заявление на трудовую визу. Консульство рассматривает, так, пакет есть, юридически есть сопровождение, все нормально. Трудовая виза. Летит эта женщина, границу, никакого патента покупать не надо. Государство получит вот эти деньги, понимаешь, которые будут заплачены в консульстве за трудовую визу. Виза де travail, как говорится в твоей Бель Франс, любимый. Ну и мои, собственно говоря, тоже. Уважаемый очень. Значит, и идет дальше, значит, с этой визы пограничник смотрит, так, виза, так, все правильно оформлено, все, дальше ничего даже не надо смотреть. Ну, пограничник может запросить там документы, а вот когда обратно, ну, как это всегда бывает, да, там, когда, а вот когда туда-сюда, ну, все нормально, идите. Все, с этой трудовой визой человек приезжает, регистрируется, приходит к счастливой семье, где работает няня, например, там, говорит, вот контракт, вот все, контракт. Семья, эта семья, она обязательно с этим контрактом идет в орган, значит, труда, ну, какое-то представительство Минтруда, которое есть в этом городе, в этом регионе. Я тебе рассказываю не фантастику, я тебе рассказываю, как это работает в мире, везде так работает, понимаешь? И все, и человек законно и счастливо работает, получает большую зарплату, платит налогов, может быть, чуть больше, потому что, я считаю, правильно местный налог вводить как бы на нагрузку, вот, который... Знаешь, что когда ты где-то там селишься, допустим, в Европе или это еще, тебе говорят, а вы знаете, у нас еще есть вот местный налог на туристов, да?
Там многие возмущаются, как же так, у вас же написано там, не знаю, 50 евро, а вот еще там у вас какие-то 20 евро. Ну, вы знаете, да, вы же приехали в наш город, да, мы тут живем. Вы приехали, уехали, вы тут ходите, тротуар трете подошвами там. Я считаю, что они должны платить меньше налоги. Это не важно. Они же не Нет, получают не много считаю. из того. А я так не считаю. У них Я нет так не считаю. детей, которые должны пойти в школу, и за что надо платить. Неважно, если человек приезжает в другую страну, значит ему это выгодно. И меня даже не интересуют его резоны. Нас интересуют резоны нас, здесь живущих по месту жительства. Понимаешь? Вот мы не хотим несколько вещей, чтобы создавались гетто и анклавы, чтобы не было нелегальной миграции. Мы уже сказали, что это преступление. Мы не хотим, чтобы отнимали работу у граждан нашей страны и лишали их социальных институтов развития, как это лишает наше государство, либеральное по сути, своими мерзкими реформами либеральными. И третье, мы не хотим, чтобы у нас, значит, в ущерб шла конкуренция демпинговая, чтобы, условно говоря, иностранные граждане выступали штрейкбрехерами, демпинговали рабочие места. Поэтому налог, да, если ты приезжаешь, вот, допустим, российский платит, там сколько мы платим, 13%, да? Пока не повысили, да. 13%. Ну вот, они платят 13,4%. Не обязательно там 20%. Ну вот еще какие-то доли процента, но это уже, понимаешь, для работодателя, для многих, это серьезные цифры достаточно. Они уже будут думать в этом вопросе. И все, и работает человек, понятен контракт там на полгода, на год, понятна виза трудовая, разрешительная. Понятно, что с этой визой человек живет, там, понимаешь, получает вид на жительство, кстати, получает временное разрешение на проживание в стране, потому что ведь могут ездить там по стране, понимаешь, там и так далее. И вот контракт заканчивается. Значит, заканчивается виза. Значит, человек должен покинуть страну. Правильно покинуть страну. Бывают такие моменты. Человек приходит, говорит, вы знаете, я нашел работу еще вот до отъезда в страну, у меня вот тут есть, я посмотрел, я ценный специалист, меня вот хотят видеть там. Хорошо, говорит государство, ладно. Но знаете, вот вам все равно визу либо надо будет получать здесь, вот вам надо все равно продлить визу, ее как бы получить новое разрешение, да, новую визу и ваш контракт зарегистрировать. Да, можно, наверное, без отъезда на родину это делать. Тут возникает вопрос, а таким людям можно иметь семьи, которые надолго приезжают и работают на законном основании по трудовой визе? Ну, я считаю, что да, а почему нет? Что их жестоко, почему? Мой папа вот работал в 67 году, я родился в 66-м, в ноябре 66-го папа и другие группы советских специалистов поехали работать в Пакистан. Что, мою маму нельзя было, что ли, со мной к нему туда отвезти? Нет, можно. Российское государство отвезло, вот, пожалуйста, советское социалистическое государство, тоталитарное, как нам рассказывают, отвезло, значит, семью моего папы к нему, естественно. Поэтому, мне кажется, жестоко не позволять семьям. Те, кто это предлагает, просто безумцы какие-то, жестокие садисты, тоже вешающие нам лапшу на уши. Поэтому, мне кажется, это просто какая-то дикость. Если человек законно находится, почему его семью, его детей нельзя сюда привезти? Можно, Максим, конечно. а вот почему всего этого нет? Ну, потому что нам вешают лапшу на уши. Когда речь идет о регулировании социальных отношений, об обуздании интересов капитала, варварски абсолютно эксплуатирующего территорию, создающего, как мы описали, проблемы межэтнические, межнациональные, формирующие гетто. Это же не иммигранты формируют гетто. Это они сюда приезжают и им ипотеку предлагают, связанную, дешевую. Максим, уже есть. Тут государства нету, уже есть гетто, вот целые огромные районы Москвы по населению, как большие провинциальные города, уже превращены в гетто. Ну, ужасающая картина. Что ты с ними сейчас будешь делать? Я считаю, что должна быть программа натурализации. Очень серьезная программа натурализации. Во-первых, я полагаю, что... То есть превращение этих людей Нет. в россиян. Да, превращение в россиян. Не в русских, а именно в россиян. Татар же никто не превращает в русских. Татары вот натурализованный коренной народ Российской Федерации. Хотите жить здесь? Извольте сделать так, чтобы... Во-первых, я считаю, что Россия должна отменить закон о двойном гражданстве. Это касается многих
Во многих странах нет двойного гражданства. По-моему, в Азербайджане нет двойного гражданства. Во кстати. многих нет, да. Да. гражданства. В Казахстане, по-моему, запрещено двойное гражданство. В России, как хочешь, второй у тебя паспорт. Хочешь израильский, хочешь армянский. Причем по 3 гражданства. Хочешь какой-то еще, по 3, по 4. Это же не государство никакое на самом деле, понимаешь? Это фикция, лапша, которая нам вот так у нас просто свисает. Вот Проходной так вот. двор. Слушай, проходной двор, конечно, в интересах тех, кто имеет офшоры на Каймановых островах или на Кипре сейчас тяжелее иметь офшоры, естественно, или на Виргинских островах, и отсюда рубит бабло и вывозит туда. С помощью завоза сюда силы этой неконтролируемой трудовой. Им же все равно, они тут не живут. В этих городах, в Москве не живут, в Питере не живут. Вот этот крупный капитал, международный, транснациональный, спекулятивный, им пофигу. Максим, а к чему? А нам они вот эти, значит, создают эти движения всякие, которые сеют ненависть, сеют вражду, поднимая иногда, конечно, правильные вопросы вот про гетто, да, но переводя стрелки почему-то с тех, кто это преступление спланировал и осуществил, с российского капитализма, на тех, кто является либо жертвами, либо невольными пособниками этого преступления, не осознавая этот преступный замысел. Чтобы это преступление назвать, как мы его назвали, как мы его называем с тобой, как я его называю, да, вот, буду за себя отвечать. Ну, надо как бы провести такой хотя бы примерный политэкономический анализ, который мы сегодня провели. Что может быть дальше, Максим? К чему может привести ситуация, при которой она не решается? А только Ну, она, во-первых, накапливается? нет, подожди. Где-то, я вот знаю, допустим, в Москве, я часто критикуюсь, там, Сергея Семеновича Собянина, но в Москве, несмотря на то, что ее раздувают и раздувают, просто как воздушный шарик такой, Ну, это очень выгодно ее у раздувать. Винни-Пуха. Конечно, потому что у тебя 25 миллионов, 30 миллионов аккаунтов Яндекс.Еды там или что-то еще, это выгодно. Квартиры Чем больше, здесь продавать, чем да. больше как бы компактно живущих как бы аккаунтов, мы же для них аккаунты, понимаешь? Аккаунты в соцсетях, которые как бы еще цифровые рубли ведут, совсем будет хорошо. Потребители. Да мы вообще не люди для них. Пойми, мы аккаунты. Мы социальные какие-то единицы. Не будем уточнять для кого, Нам но к чему да, мы может понимаем, привести для эта кого. ситуация, если она не будет... Я считаю, к жестокому и очень крайне опасному взрыву. Потому что эти Взрыв кто? огромные Взорвется- массы инокультурного Взорвется населения... русскоязычная? Нет. Или взорвется эти... Ну, во-первых, государство не способно контролировать эти массы людей. Эти массы инокультурных. людей, да. Да. Даже не знаю, как Они назвать. завязаны на... И я полагаю, что в случае кризиса какого-то государственного, политического, который, честно скажу, не очень трудно предвидеть в будущем, долгосрочном или краткосрочном, я полагаю, что враги нашей страны обязательно спровоцируют межнациональную гражданскую войну по этническому признаку. Массы людей, вполне как бы компактно проживающих, вполне сформированы, вполне формируют фронты будущие вот этого конфликта, понимаешь, межэтнического. Они же не понимают даже, они не могут проконтролировать, что происходит там внутри. Какая там идеология, радикальная, нерадикальная, что такое радикальная идеология. Ситуация крайне тревожна. Если не работать уже сейчас, тут же есть какая еще как бы проблема. Вроде как надо, есть же среди выходцев, допустим, из Средней Азии огромное количество, или из Кавказа, огромное количество образованных, толковых, современных людей, которые закончили высшую школу экономики, Московский государственный университет, другие учебные заведения, интеллигенции, прямо скажем, которые ощущают себя, ну как ты, вот азербайджанцем, да? Ну, я ты, как бы из другого призыва, ну еще какая разница, советского. ты москвич. А мы говорим о людях, которые приехали после 91 но послушай, но просто, и я знаю, многие говорят, вот я знаю, с узбекской диаспоры очень хорошо работает в Москве, они говорят, мы готовы как бы этот вопрос решать. И тут начинаются внезапные препятствия, потому что решать, это опять-таки провести инвентаризацию трудовой, или как бы легальной и нелегальной миграции. Инвентаризацию, то есть мы говорим, мы готовы навести порядок. Мы готовы. А это невыгодно. Выясняется, что это невыгодно наведение порядка.
Что тем, кто зарабатывает на этом, выгодна вот эта ситуация неконтролируемого наполнения инокультурным населением окраин Ну, Москвы. если все так, как ты говоришь, это нерешаемая ситуация тогда. Нет, она решаема политическими методами, я считаю. Ну, для этого опять-таки Такие нужно вопросы, будет такие потрясение. вопросы нерешаемы гуманитарно, такие вопросы нерешаемы чисто экономически, они решаемы социально-политическими методами. Тут Так должна быть воля, и эти законы ничего не решают. Это лапша. Это перевод стрелок с тех, кто создал эту ситуацию преступления, на, скажем так, тех, кто является стрелочниками, либо, в общем, сами являются жертвами. Речь идет о законах, с упоминанием которых мы абсолютно начали эту так. беседу. Максим, спасибо. Надеюсь, наши зрители понимают, что мы сегодня обсуждали эту тему заинтересованно. Заинтересованно, потому что мы живем в этих городах, в этом обществе, в котором проблема встает, и она превращается в политическую, социально-политическую, совершенно верно. И нам не безразлично, как это будет завтра выглядеть. У нас есть дети, у кого-то, может быть, уже и внуки из тех, кто нас смотрит. Вот, для России это проблема. И проблема, которая помимо того, что она как бы становится все актуальнее и тяжелее, Я считаю, она еще что- накачивается. Подожди, я считаю, что надо вот даже, допустим, Ксенофобией депортация. 2 искусственной. миллиона нелегальных мигрантов, которые являются преступниками, должны быть депортированы с территории страны. Здесь возникает момент. Средняя Азия вполне благополучное государство, даже более благополучное, чем Россия по Ну, многим государства, их там несколько. параметрам. Да, государств. несколько государств, пожалуйста, добро пожаловать туда-обратно, всем нелегальным в свои страны. Ты представляешь, Но что есть такое страны, в которые люди не могут вернуться. 2 миллиона Украинцы, например. отправить? Украинцы, которые входят в эти 2 миллиона, которые наверняка являются беженцами и противниками режима киевского. Да. Их нельзя отправить Надо обратно. разбираться. Значит, надо разбираться. То есть тут тоже нет простых решений, понимаешь? Нету. Но в целом, если африканца ты отправляешь на голодную смерть или в гражданскую войну из Франции, то я не могу сказать, что из России, Россия окружена вполне благополучными, комфортными странами с сильными достаточно режимами, понимаешь, которые способны обеспечить, в том числе наказать тех, кто нелегально, страны-члены ОДКБ, которые нелегально находятся на территории союзника этих стран Российской Федерации. Поэтому, да, нелегальных надо выдворять, тут вопросов просто нет у меня. Но дифференцированно. Если люди говорят, не выдворяйте нас, пожалуйста, нас там убьют, или там ужасно, у нас там гражданская война, тогда давайте политическое убежище. Тогда давайте вид на жительство, статус беженца. Не какой-то абстрактный статус соотечественника, идиотский. Представляешь, 2 миллиона человек И обработать, непонятно. или даже 600 тысяч Не, ну а чё обработать такого? вот так, Почему? А что тут сложного? заинтересованно. Не, ну как? Ну просто или вы платите штрафы, просто берешь человека, у тебя нет трудовой визы, нет, введите трудовые визы, у вас сразу все проявится мгновенно. Если у тебя нету патента сейчас, разрешения на работу, ты незаконно пребываешь, у тебя просрочен срок пребывания на территории России, значит, ты или должен платить штраф огромный. Или мы создаем что, лагеря, там тебя Или- накапливаем и перевывозим, потому что Да. до 600 тысяч или 2 Не, миллиона а штраф вывести не отменяет даже за один год нельзя, потому что нет этих рейсов, самолетов Не и надо поездов. Ну, в общем, надо вывозить. Я считаю, нелегальных мигрантов надо удалять. Огромная проблема. С территории страны надо удалять. Легальных трудовых мигрантов надо переходить к формализации их трудовых отношений. И формализации их пребывания на территории России. Ну, для этого надо, чтобы государство работало, чтобы оно было хотя бы немножко социальным. Не на бумаге, как написано в Конституции, а на деле. Проблема в том, что это государство абсолютно либерально антисоциально. Они все Карла Шмидта цитируют. Но ничего Я у них могу общего- назвать ничего много, общего ни с Карлом десятки Шмидтом примеров нет. либеральных и очень социальных государств. Конечно. Потому что нашли баланс. У нас Здесь нет либерализм баланса. такой же, как капитализм. Понимаешь? Социальное государство вредит прибылям. Оно уменьшает прибыли капитализма. Социальное. Это не надо путать его с социализмом. Ты понимаешь, что это не одно и то же социальное государство. Социальное государство — это государство, которое обеспечивает своих граждан пакетом защищенных социальных услуг.
условно говоря, это и есть социальное государство. Это не обязательно социализм или коммунизм. Совсем нет. Как раз это достижение такого либерализма Это, я европейского. считаю, социальное государство – это одно из главных достижений вообще 20 века, которое родилось в трагедиях, там, тоталитаризма, понимаешь, борьбе. Революции. Там революции, контрреволюции. И вот в России просто это выкинули на свалку, на помойку. Поэтому отсюда возникает проблема. Эти проблемы решаемы только возвращением, восстановлением статуса граждан. Они хотят даже больше идти. Они хотят нас лишить еще местного самоуправления, понимаешь? Да. Отдельная интересная тема, что такое социальное государство и его примеры. Спасибо большое, Максим. Надеюсь, вам было интересно. Сегодня у нас был разговор не просто для интересной информации или идей, а сегодня была пища для ума. Благодаря Максиму, спасибо ему огромное. Поэтому подписывайтесь, ставьте лайки. Это передача «Точка кипения» на канале «Вестник Кавказа». Я Эльмар Гусейнов, ведущий, и Максим Шевченко. Еще раз большое спасибо. До свидания.